Ну, селедка. Селедка? А что такое селедка? Ну, сироп такой. Сироп? От кашля. Сироп от кашля, который называется селедка, да? Да. А что он делает? Он сладкий там, и его надо пить, когда у тебя сильный кашель. Да. Как называется сироп? Он селедка. Селедка, да? Выпей ложечку селедочки и полегчает.